мощность здесь где-то. Не слишком сильно. А то вы уберете лишнее. А нужно только вот сверху. И нужно держать вот так. Вот так держим. И вот так аккуратно начинаем уже убирать. На одном месте долго стоять нельзя, потому что там вы уберете уже до ногтевой пластины нельзя вот так ходить. Нужно только сверху вот так. Слегка вот так. Нельзя слишком вот сильно нажимать. Только вот так вот слегка. Аппарат всегда мы должны держать вот так. Не вот так, не вот так. А вот так вот. Прямо, да? Да, прямо. Пластину. По гелям, да, вот? У вас тут гель. Я не знаю, что. Да, вам тут гель сделают. Крапление. И вот вы можете вот себе, вот если вы гелем будете, да, вот так вот покрывать гелем, то вы можете вот до конца нельзя убирать, потому что вы можете задеть ногтевую пластину, а если заденете, то уже там будет уже это, ну, будет слишком горячо и будет болеть уже. Нельзя вот до конца вот, просто вот так вот слегка сверху. И если вот так вот останется, это наоборот хорошо. И так вот с каждой. А шелла, гель-лак это же одно и то же, да? Да. А все, окей. У вас тут еще массажи? Да.
Да? А что? А, да.